собирать. Поставил бак, прыжкоприемник, соединил все шланги, поставил противовесы, раз, два, три. Здесь поставил обратно сливной патрубок, отдел, поставил новые амортизаторы поставил, все установил, все стоит. Ставлю лицо, вот эту планку ставлю, я ее грунтовкой скрыл. Здесь у нас доработанный прыжкоприемник. Посмотрим, что из этого получится. Очень интересно. И в дальнейшем буду, если все пойдет так как надо, буду в дальнейшем именно таким способом устранять протечки вот в этот угол LG Samsung. Так, ладно, дальше поехали собирать.